поиграем? Смотри, у меня лиса, зайчик и мышка. А в этой коробке домик. Я ее клеила целые 2 часа. Мне помогали принцесса, дракон и гномик. А гномик испачкался клеем. Помоешь, а? Что за бардак? Ну какое тебе играть? Это коробка. Опять расплодила мусор. Горе мое. Пожалей, наконец-то, мать. Стоп. Это что? Не мои ли, скажи-ка, бусы? Быстро снимай и не трогай их никогда. Как ты вообще-то могла их схватить без спросу? Это не дочь. Это маленькая беда. Мам, не кричи. Я когда-нибудь стану взрослой. Ну-ка, открой. Ты чего это заперлась? Там в дневнике по истории снова 2. Зайчик с лисой. В пятнах клея в углах палас. Гномик с принцессой на полке стоят по стойке. Дверь на замке и наушники на ушах. Полная громкость. Я больше тебя не слышу. Я никогда не хотела тебе мешать. Только опять у меня ничего не вышло. Дочка, ты где? Почему не идешь домой? Я у окна 3-й раз разогрела ужин. А помнишь тот гномик? Ты только его не мой. Он мне таким разлохмаченным больше нужен. Знаешь, когда остаемся мы с ним одни, я вспоминаю кривую коробку домик. Перезвони. Умоляю, перезвони. Что тебе стоит всего лишь набрать мой номер? Мам, занята. Не заеду на выходных. Вечером спишемся. Все, не могу. Работа. Бусы висят. Но куда я надену их? Дочь не приедет. Ни в пятницу, ни в субботу. Мам, поиграем? Ты маленькая беда. Зайчик и мышка. А в этой коробке домик. Домик разрушен. Не хочется никогда мне набирать мамин с детства знакомый номер. Мам, поиграем? Конечно, иди сюда. А где там твой гномик? Давай-ка его помоем. Станет большой даже маленькая беда, если ее с ранних лет не лечить любовью. Время с детьми, как в песочных часах песок. Этот песок так легко упустить сквозь пальцы. Перевернуться часам наступает срок. Сколько смогло в них песчинок для вас остаться?